Здравствуйте, это новости Татарстана. В студии Елена Знатулина. И вот о чем сегодня в выпуске. Но не погаснет этот цвет. Легенда. Русский Паваротти. Артист с бархатным баритоном. Действительно, наш русско-татарский Паваротти. Это гордость всего нашего народа. Потери невосполнимы. В Москве накануне простились с нашим земляком, народным артистом РСФСР Ринатом Ибрагимовым. О воспоминаниях друзей и коллег расскажет Вероника Гайнудинова. Посевную завершить, производство нарастить. С самого начала поставили себе задачу все делать на своем оборудовании. Чем живет Чистопольский район и какие задачи поставил Рустам Минниханов, расскажет Дмитрий Аренин. Моя семья – мое богатство. Чтобы наши дети узнали нашу историю семьи, гордились нами. В Казани прошел 4-й республиканский конкурс «Эхо веков в истории семьи». О самых ярких родословных Рамиль Шайдуллин. Легендарный певец, завоевавший признание среди миллионов слушателей по всему миру. С его именем связана целая эпоха татарского исполнительского искусства. Творчество выдающегося мастера, любимо несколькими поколениями, является эталоном для многих современных исполнителей. Так о Ринате Ибрагимове говорится в некрологе, подписанном Рустамом Миннихановым, Минтимером Шаймиевым, Фаридом Мухаммедшиным, Алексеем Песошиным, Азгатом Сафаровым и другими официальными лицами. Напомним, народный артист РСФСР и народный артист СССР Ринат Ибрагимов скоропостижно скончался в субботу на 75-м году жизни. Легенда, русский Паваротти, артист, который купался в лучах славы и был обожаем публикой практически всех возрастов. Церемония прощания с Ринатом Ибрагимовым прошла накануне в Соборной мечети Москвы. Отдать дань уважения артисту и выразить слова соболезнования близким пришли сотни людей. Все они восхищались творчеством артиста, говорили о его неповторимом голосе, таланте и удивительных человеческих качествах. Мне хорошо с тобой, и всегда везде одной тропой. 1979 год. Казань. Эта песня «Наш город» стала визитной карточкой творчества Рината Ибрагимова. Именно после ее исполнения на конкурсе «Алая гвоздика» о его ярком, неповторимом голосе узнал весь Советский Союз. Бархатный баритон вкупе с яркой внешностью и харизмой принесли ему всесоюзную славу. Но не погаснет этот цвет. Сквозь годы и ненасти. Ринат Ибрагимов родился во Львове в семье военного. Когда ему было 5 лет, семья переехала на историческую родину в Казань. Здесь он окончил консерваторию и поступил в труппу Татарского театра оперы и балета, где получал главные партии. Он блистательно мог исполнить любой репертуар – народные, оперные и эстрадные композиции, которые пел на 5 языках. За уникальные вокальные данные его называли русским Паваротти. Ринат является не только гордостью России, татарского народа, но он имеет не золотой, не серебряный, он имеет бриллиантовый голос. Это действительно наш русско-татарский Паваротти. Это гордость всего нашего народа. Потери невосполнимы, неожиданные, невосполнимые. Таких певцов, как Ринат Ибрагимов, практически не были. Иосиф Давыдович ушел, Ринат Ибрагимов ушел, Муслим Магомаев ушел, теперь Ринат ушел. Молодежь, я не считаю, что они когда-нибудь споют так, спел Ринат. Любая музыка в его исполнении звучала своей. На каком бы языке он ни пел и перед кем бы ни выступал, вспоминают коллеги. С концертами Ринат Ибрагимов объездил весь СССР и выпустил больше 40 песенных альбомов. До последних дней гастролировал по России. Какой он великолепный был человек. Но он для нас остался в сердце в нашем. И никогда не уйдет из этого сердца. Ринат откликался на все просьбы, где он только не выступал. Мы с ним выступали в онкологических центрах. Мы поддерживали врачей, самых разных людей. И он всегда откликался. Это был человек огромного сердца.
Проститься с легендарным артистом в соборную мечеть Москвы пришли сотни людей. Коллеги по цеху, поклонники его таланта, друзья, в том числе из Казани. Прилетели, чтобы проститься с выдающимся парнем, нашим другом, человеком, лауреатом премии Ленинского комсомола. Я его приглашал на фестиваль, он был на фестивале на Кубе. Всегда мы дружили с ним. И это человек, который любил татар, любил Россию, любил Советский Союз и любил мир. Мы провожаем здесь последний путь нашего великого, талантливого певца. Для меня он был не только человеком, который олицетворял вообще для моего детства эти песни, да, которые советские, военные, итальянские песни. В памяти Ринат остается человеком очень, очень добрым, очень целеустремленным в любом направлении. Для всех татар был гордостью. Он очень высоко поднял планку певческого мастерства своим уникальным голосом, звонким баритоном. Это кадры последней репетиции Рината Ибрагимова. На них он исполняет философскую балладу на татарском языке на стихи Мусы Джалиля «Юллар. Дороги». Он планировал спеть ее на концерте 19 мая. В этих словах оказалось что-то и пророческое. Там есть строки «Пора домой мне. Хочу, чтобы дороги обратно меня привели». Похоронили артиста на мусульманском участке Волковского кладбища в Московской области. Вероника Гайнудинова, Дина Газалиева, Александр Ярошов, Дмитрий Шилов, ТНВ, Москва. Сейчас к другим новостям. Сегодня Рустам Минниханов с рабочим визитом посетил Чистопольский район. В программе «Ход весенне-полевых работ» состояние дел в животноводстве и развитии индустриального парка. У Чистополя статус территории опережающего развития. В социально-экономическом рейтинге за 2021 год район поднялся на 3 позиции и занял 29 место. Как Чистополь перестраивается на работу в новых экономических условиях и какие задачи перед местными властями поставил президент, выслушал Дмитрий Аринин. Общая площадь пашни Чистопольского района более 110 тысяч гектаров. В основном здесь сажают пшеницу, ячмень, рапс. В этом году впервые в промышленных масштабах решили посадить и картофель. Все для того, чтобы на столе у жителей района была своя картошка. Прошлый сезон показал, спрос на овощи в стране значительно вырос. Погода радует, слава богу. Спасибо. Сейчас в районах разгар посевной, поэтому на разговор с президентом отлучаются буквально на полчаса. На встрече с аграриями рассказывают, Чистополь перешел экватор весенне-полевых работ. Почти 70% уже посеяно. Сегодня мы сеем и технические культуры, и яровые культуры посеваем. Энергонасыщенность, обеспеченность хорошая, работаем 2 смены. Как только получается возможность, сразу выходим. Нам буквально неделю нужно, чтобы закончить всю посевную. Новые экономические условия на посевной не отразились. С покупкой семян, удобрений, техники и запчастей проблем не возникло. Была активная подготовка к весенне-полевым работам. Очень много работает в районе импортной техники. Есть такие инвесторы, где очень много импортной техники, но те запасные части, которые требовались для восстановления техники у дилеров на складе в полной мере имелись, и таких основных проблем по восстановлению техники не возникало. Изменения произошли и в животноводстве. Поголовье коров, а их в районе насчитывалось около 8 тысяч, сократили. Так решили отсечь больных животных и поголовье, которое давало мало молока. 600 голов они обязуются в этом году восстановить, и на следующий год еще 200 голов, у них будет 800 голов. У них было 2000, но они уходят на 800. Но, правда, у них продуктивность была, как коза дает. Согласовали между муниципалитетом, нами. Да, к концу года у них есть определенные обещанные планы поголовье увеличить. Будем ежеквартально отслеживать. В районе развивают животноводческие комплексы. Так, в деревне Кызыл-Елан инвестор реконструировал старую ферму. Построены новые корпуса для 1000 коров. Создано более 100 рабочих мест. Телочный комплекс районный. А после этого он пришел в упадок. Все развалилось. Ничего здесь не было. Считай, одни развалины стояли. Вот он все это восстановил и пустил в дело. Зарплату вовремя. В конце месяц закрываем, и 5-6 числа месяца уже зарплату получаем.
Рустам Минниханов пожелал аграриям успешно завершить посевную и планомерно решать все возникающие вопросы. Хорошего года, времена такие непростые, но ничего. Пока экономика держится, и КАМАЗ работает, хотя уже пока делаем переводы, и нефтяники пока держатся, нефтехимики. Ну и главное вы, самое главное у вас, чтобы все было хорошо. Также Рустам Минниханов осмотрел индустриальный парк Чистополя. Промплощадка успешно развивается. Помогают льготы территории опережающего развития. Навигационные изделия системы. Местные производители в партнерстве с КАМАЗом начали выпускать мобильные телемедицинские флюорографические комплексы. Анализы помогает делать искусственный интеллект. Все технологии отечественные. Заказы уже поступают из разных регионов страны. Санкции не чувствуем, потому что мы как будто предчувствовали, что будет такая ситуация. Мы с самого начала поставили себе задачу все делать на своем оборудовании, на отечественном. И фактически мы здесь не прогадали, а только выиграли. За минувший год 13 компаний индустриального парка выпустили продукции на 4 миллиарда рублей. В новых экономических условиях производства продолжают работать, увеличивая численность сотрудников. В связи с санкциями именно нехватка сырья получается. Но на данный момент это все решается, компенсируется. Также у нас вот недавно приезжали Министерство экономики, делегация. И, в принципе, в диалоге все решается, все вопросы. Чистополь является моногородом и подают заявки на займы под 0%, да, как бы уже есть одобренные заявки у некоторых резидентов. Как отметил Рустам Минниханов, руководство республики и страны будет оказывать всевозможную помощь. Бизнесу нужно воспользоваться всеми имеющимися мерами господдержки. Дмитрий Аринин, Ленар Хузяхметов, ТНВ, Чистополь. Осмотрел Рустам Минниханов и исторический центр Чистополя. Президенту показали объекты культурного наследия, которые планируют реконструировать, и обозначили проблемы. Для их решения власти Чистополя предлагают провести обследование исторической части города и определить точные границы культурного слоя конца XIX века. Рустам Минниханов одобрил предложение. Кроме этого, зоны охраны будут разработаны в отношении более чем 70 объектов культурного наследия. Всего в Чистополе сегодня их 236. За последний год 42 памятника были включены в список охраняемых. Он памятник? Он расселенный, да, он памятник. Объект культурного наследия. А здесь живут, да? Здесь нет, не живут. Это соседские собаки. Там. Это он расселенный по аварийной программе. Это собственность. Погода продолжает вносить коррективы в ход весенне-полевых работ. На этой неделе синоптики вновь обещают дожди, а значит, работа задержится. Об этом говорили сегодня на общегородской планерке в Альметьевске. Глава района Тимур Нагуманов отметил, если погодные условия не стабилизируются, придется не только ускоренно сеять в конце мая, но и в спешном порядке приступать к химической обработке посевов. Пока засеяно лишь 60% планируемых площадей. В этом году впервые в качестве эксперимента планируют засеять лен на 500 гектарах. Аграрии считают его перспективной технической культурой. Опыт выращивания льна в республике есть. Но успеет ли он созреть, если лето окажется холодным и дождливым? Глава района попросил агрономов учитывать особенности весны. По техническим культурам, да, хорошая история, надо пробовать, но опять-таки с учетом погоды надо сейчас смотреть целесообразность и необходимость. Если лето будет холодное, успеет ли вегетативный период пройти в нужные сроки агрономические? Тоже вопрос. Государственные награды вручили росгвардейцам, участникам специальной военной операции России на Украине. За мужество, отвагу и самоотверженность, проявленные при исполнении воинского и служебного долга, 30 военнослужащих получили медали ордена за заслуги перед Отечеством второй степени, медали Суворова и Жукова. Награды вручил командующий Приволжским округом Росгвардии Александр Порядин и главный федеральный инспектор по Татарстану Виктор Демидов. Львиная доля офицеров и генералов войск Национальной гвардии выполняет свои поставленные задачи, которые определил Верховный главнокомандующий и наш главнокомандующий. Нам отрадно, что личный состав Приволжского округа имеет хорошие, наработанные традиции, и эти традиции приумножают. Слова глубочайшего уважения, признательности и почитания к вам, воистину защитникам нашего любимого
многонационального Отечества, людей мужественных, героических, выполнивших свой воинский долг в соответствии с присягой. Сегодня в республике местами прошел град. Эти кадры из Сабинского района. На них видно, осадков выпало достаточно много. Улицы и огороды засыпало за считанные минуты. Крупный град обрушился вместе с сильным дождем. Сегодня ночью столбики термометров опустятся до плюс 8 градусов. Завтра днем ожидается температура плюс 15. Синоптики предупреждают, в первой половине недели в республике ожидаются дожди с грозой и сильным ветром, порывами до 20 метров в секунду. На трассе М-12 продолжается строительство моста через Волгу. Забурено 355 свай, и на правом берегу началась подготовка к первой надвижке пролетных строений. На мосту через Мешу развернуты работы на всех 6 опорах. На всем протяжении трассы работы ведутся на 27 искусственных сооружениях. В итоге их будет 41. Напомним, строительство трассы М-12 началось в августе прошлого года. Магистраль позволит сократить путь от Казани до Москвы почти в 2 раза. КАМАЗу вполне по силам возродить народный автомобиль, которого остро не хватает. О перспективах такого проекта размышляет эксперт в материале интернет-газеты «Реальное время». Сегодня в Казани завершился республиканский фестиваль «Родословный. Эхо веков в истории семьи». Традиционные имена победителей со сцены объявил Фарид Мухаммедшин. В Камаловском театре финалисты представили истории своей семьи. Некоторые участники помнят своих предков вплоть до 20-го колена. О том, как по истории династии можно увидеть здесь всю историю страны, Рамиль Шайдулин. Это фойе Камаловского театра. Здесь 6 семей, финалисты конкурса родословных. Жюри фестиваля «Эхо веков» и Фариду Мухаммедшину рассказали свою историю семьи. На генеалогическом древе Латыповых из Буинска 17 поколений с одной и 12 с другой стороны. Это самая большая родословная конкурса и одна из самых звездных. В их роду первая народная артистка республики Галия Кайбецкая. У семьи Малыхиных из Бугульминского района самая интересная география. Больше 200 лет назад их предки переехали сюда из Курска. За все эти годы сохранили и фамилию, и традиции. Все традиции сохраняем, все сохраняем. И на сегодняшний день наших близких родственников 247 человек. Чего и говорить, если участники сохранили не только документы и фотографии, но и даже личные вещи. И многие ценны не только для семей, но и в целом для истории. Гордость семьи музыкантов Дыкиных – уникальная скрипка 18 века. Нам пришла она вот от деда Антона, то есть а до этого ему от его, видимо, родителей, но это уже мы не знаем. Но гордятся они не только ей, а и в целом своими историей и традициями. А как вы, Дыкин, русская семья, балиш умеете делать? А у нас же многонациональная семья. На церемонии награждения каждая семья презентует свой род. В этом году на конкурс заявились 36 семей, и только 6 прошли в финал. Победители – семья Ахунзяновых из Сабинского района. Они помнят имена предков в 13-м колене, берегут историю для будущих поколений. Чтобы наши дети узнали нашу историю семьи, гордились нами. Рамиль Шайдулин, Адель Миндубаев, ТНВ, Казань. С 19 по 21 мая в Казани пройдет Всероссийский форум татарских религиозных деятелей. В этом году он проводится в рамках празднования 1100-летия официального принятия ислама в Волжской Булгарии. На событие специально пригласили 1100 представителей духовенства из 76 регионов России. Примут участие и зарубежные гости из 7 стран. Это Беларусь, Казахстан, Эстония, Грузия, Турция и другие. Также ожидают делегацию из Донбасса. В отличие от прошлых лет, в этом году работа по секциям организована не будет. 19 мая в Казань-Экспо состоится открытие форума и выставки халяль-индустрии. 20 мая делегаты примут участие в церемонии закладки первого камня в основании соборной мечети Казани. Позже в Театре оперы и балета состоится пленарное заседание форума с участием президента Татарстана. 21 мая религиозные деятели и гости отправятся на Изге-Балхаржена. Мы создали на сегодняшний день единую для них платформу, площадку, где они обсуждают актуальные вопросы и где они вместе символично будут праздновать именно
1100-летия принятия ислама в Волжской Булгарии. Сегодня ученики 9 классов республики сдают обязательный госэкзамен по родному языку. 36 школ по всему Татарстану распахнули свои двери для тех, кто решил проверить свои знания по татарскому, удмуртскому, чувашскому и марийскому. Как прошел первый ОГЭ по родному языку после двухлетнего перерыва, увидел Олег Мыльников. В руках только паспорт, ручка и бутылка воды. В 171-й школе Казани сегодня сдавали первый в этом году обязательный госэкзамен по родному языку. Из-за пандемии в течение последних 2 лет он не проводился. И вот теперь школьники 9 классов смогут проверить, насколько хорошо они усвоили программу. Я выбрал родной язык, потому что я из татарской семьи. Для меня это проще. Родной татарский язык дети сдают по 3 направлениям. Для детей национальных школ, то есть углубленный уровень. Для детей русских школ, которые изучают татарский как родной. И для детей, которые изучают татарский язык как государственный язык Республики Татарстан. ОГЭ по родному языку выбрали 1367 учеников республики. Экзамен проходит по удмуртскому, чувашскому, марийскому и татарскому языкам. Самый популярный татарский. 90% школьников выбрали именно его. Больше всего детей ОГЭ по родному языку пишут в Балтасинском, Кукмарском, Дрожжановском, Сармановском районах. 100 школьников сегодня писали тест в Казани. Сегодня из 24 10 учеников выбрали экзамен по татарскому языку. С этими детьми я работаю с 1 класса. И то, что они выбрали именно мой предмет по выбору, я считаю, что это наш общий труд. Очень горда, что мои дети выбрали этот предмет. Я думаю, очень важно знать родной язык. И мне очень нравится мой родной язык. Я разговариваю на нем в семье, с друзьями. На тестирование отводится 3 часа 55 минут. Экзамен состоит из 4 частей. Аудирование, работа с текстом, перевод и письмо другу. Результаты первого ОГЭ ученики узнают в течение 10 дней. Олег Мыльников, Ильшат Мухаметов, ТНВ, Казань. Сабантуй в этом году в селах и райцентрах татарстанцы будут отмечать 11, 12 и 13 июня. В Набережных Челнах 18, в Казани 19 июня. Русский народный праздник «Каравон» в Татарстане в этом году пройдет 28 мая в селе Никольское Лаишевского района. Соответствующие указы подписал Рустам Миниханов. Руководитель дирекции парков и скверов в Казани Роберт Гарипов будет курировать общественные проекты в аппарате президента Татарстана. Об этом сегодня сообщили на совещании в мэрии. Здесь же представили программу столичных парков и скверов на летний сезон. Так, в 29 пространствах пройдут фестивали, конкурсы и мастер-классы. Откроются и новые проекты. Фестиваль стрит-арта на бульваре Акшашаклер, экологический сплав по реке Казанка с очисткой русла и йогой на саббордах, а также в парке Черное озеро и Горкинско-Аметьевском лесу начнет работу школа начинающего собаковода. В Нижнекамском районе стало больше погибших на пожарах. С начала года в районе произошло 130 пожаров, в которых потеряли 5, еще 4 пострадали. Причины известны, выводы сделаны. О них сегодня и говорили на совещании в исполкоме. Как правило, люди не соблюдают правила пожарной безопасности, особенно в нетрезвом состоянии. Напомним, до 15 мая в республике действовал особый противопожарный режим. Спасателям Нижнекамска удалось предотвратить 34 возгорания травы, мусора и камыша. Для защиты леса выкопано 60 километров рвов. Глава Рамиль Мулин сегодня потребовал по каждому факту провести отдельное расследование и усилить работу с собственниками земельных участков. Там горим, тут горим. Это первое время для меня было там дикость, что каждый населенный пункт имеет пожарный ДПО. А сейчас я понимаю, что без него мы дальше там ничего не сможем сделать. Пока не хватает культуры, дома горят, дачи горят. Сотрудники полиции устанавливают обстоятельства взрыва страйкбольной гранаты на складе маркетплейса «Казань-Экспресс». ЧП произошло накануне на улице Химической. Как сообщили в МВД, пострадали 2 сотрудника склада. Один из них госпитализирован с ожогами. По оперативным данным, взрыв произошел во время распаковки посылки. Страйкбольные гранаты, схожие с реальным оружием, стреляют пластиковыми шариками, внутри которых установлена обычная петарда. Такие макеты используются для имитации военно-тактической игры в страйкбол. На одной из сортировочных станций в Казани при вскрытии посылки рабочий получил незначительную травму. Предположительно, разорвалась граната для игры в страйкбол. Пострадал 1 человек, который был госпитализирован в медицинское учреждение. В настоящее время сотрудники полиции проводят по данному факту проверку. Устанавливаются обстоятельства произошедшего. На этом пока все. Еще больше информации в нашей группе ВКонтакте и Телеграм-канале. Также наши выпуски доступны на платформе Рутюб. До встречи!
Не просто снять видео в мае из сада. То с комарами сплошная засада, то с непривычки прихватит плечо, то солнце противно макушку печет. В аптеках Farmland собери удачную аптечку и получи кэшбэк до 25% на сезонные товары. Приглашаем на юбилейную международную выставку-форум «Газ, нефть, технологии». 250 компаний отрасли, ведущие эксперты, обширная деловая программа. Ждем в городе Уфа с 24 по 27 мая в ВДНХ «Экспо». Дорогие друзья, процедура списания долгов введена специально, чтобы облегчить бремя должника. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Здравствуйте! Дождливый, ветреный, грозовой. Все это про нынешний май. В предстоящие сутки мы вновь прокатимся на температурных качелях, о погоде чуть позже. Кухня или шкаф-купе по индивидуальным размерам. Данил Мастер учтет все ваши пожелания. Только до конца мая бесплатный выезд на замер. Записывайтесь по телефону 2 167 166. По данным сервиса Яндекс.Погода, во вторник в Бугульму, Бавлы, Азнакаево вновь приходит похолодание. Днем воздух прогреется до 13 градусов, местами с дождем. Температура понизится в Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге. Временами дожди и усиление ветра. В Агрызе, Менделеевске, Актаныше неустойчивая погода с осадками и порывистым ветром около 16 градусов выше нуля. В Арске, в Кукмаре, Балтасе циклон распространит холодный воздух. Облачность переменная, местами дожди и понижение температуры в течение дня. В Болгаре, Држаном, Буинске прохладно, всего 11 градусов на термометрах и ветрено. Дожди. В Альметьевске, Чистополе, Мамадыше также не избежать осадков, местами с грозами. Значение средней суточной температуры будет отставать от нормы, но расстраиваться не стоит. Высокое солнышко обязательно будет в просветах между облаками. В среду снова дожди, местами сильные и с грозой. АО «БТИ-РТ» проводит мега-розыгрыш подарка в честь своего 95-летия. Участниками розыгрыша становятся все клиенты, заказавшие услуги БТИ с 1 апреля по 19 мая 2022 года. Сроки проведения розыгрыша с 1 апреля по 19 мая 2022 года. Боль в коленях становится пыткой. Поставили мне протез, а он не прижился. Встать на ноги я не смогла. В «Доктор Ост» пообещали помочь спасти уцелевший сустав без операции. С помощью инъекций нового поколения мы научились восстанавливать утраченные хрящевые ткани и возвращать подвижность сустава. От протезирования я отказалась. Очень надеюсь вылечить оба колена и больше не вспоминать про боль никогда. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост» – лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 12 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 70 тысяч операций. О погоде в столице. В Казани ожидается переменная облачность, временами дождь, местами гроза. Ночью плюс 9, а днем до 12 градусов выше нуля. Ветер западный, умеренный, при дожде порывистый. Атмосферное давление 742 миллиметра ртутного столба, влажность воздуха 76%. В магнитном поле Земли спокойно. О погоде все. В студии была Лейла Латыпова. Хорошего настроения и оставайтесь на нашем канале.